Короче, всем привет. И тут такое совпадение. Это, короче, его ник Меломан, там где Дэдпул. Эштере! Так, мне кое-что интересно. Эштере! Блин, тут рот и глаза. Да, приболел? Иди. Так. Вы слышали? Прикольно. И не бойтесь, это помада. Маленький будет тупым. Все, походу. Ладно, это было офигительно. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, колокольчик, чтобы узнавать видео с самыми первыми. И пока.